নির্বিকারা অসঙ্গ অসঙ্গ নিত্য প্রকাশিত পূর্ণতা প্রকাশৈক পূর্ণতা বুদ্ধ ঝটিতে সংস্কৃক্তা ঝটিতে বুদ্ধ ঝটিতে সংস্কৃক্তা অর্হন্তি অবিবাদত অবিবাদত নির্বিকার অসঙ্গ নিত্য স্বরূপ প্রকাশ এক পূর্ণতা বুদ্ধ ঝটিতে সংস্কৃক্তা অর্হন্তি অবিবাদত When you will do this Nirguna Upasana, meditation on Nirguna Brahman, Когда медитируешь на Nirguna Brahman, then the quality of Brahman, which is told in the Shastra, Shastruktaha, Тогда качество Брахмана, о котором говорится в шастрах, namely nirvikara, that is, it is not quality. It is nature, whatever you say. Не качество. Тогда природа Брахмана, черты природы Брахмана. Nirvikara, it is, what is called, is Неизменность. Ашангу. Качество. Анитасть. Непривязанность. Нитто шаппакашу. Eternally self-effulgent. Лучезарность, вечность. One only, echo. Единство. Без второго. And absolute, пурнота. Целостность абсолютная. So plural, all this together, plural, пурнота. So this given in the scripture about Nirguna Brahma. Это данные в писаниях относительно Nirguna Брахмана. Immediately it will enter into the Buddhi immediately. Немедленно входит в Будхи. Without any obstruction. Без всяких препятствий. Обивадато. Without any quarrel. Без препятствий. Without any obstruction. Это в каком случае? При медитации на Nirguna Брахмана. When in practice Nirguna Brahma, this is meditation. Когда практикуешь медитацию на Nirguna Брахмана, all the nature of Brahman immediately enter into Buddhi. Все естество Брахмана немедленно входит в Будхи. There will be no obstruction. Без всяких препятствий. Югад бхашас ту этот артха. অমৃতবিন্দাদিষু শ্রুতঃ এবং চ দৃষ্টধারাপি চতুর্থাদন্যত বরম আত্মা
Как эти отрицания? Ну, йога, абхьясаха. А это бья, я думала, мы это. Ту. Ну, написано мы, а догадалась я, что это пья. Ту, это. Ар-ха-ха. А, чё, сейчас. Омрита бинду ади. Бинду ади шу. Ху ади шу. Омрита бинду. Нейма бил помешат. Омрита бинду — это название Упанишады. Ади шу. Эвом чо вишто дара апи. Это стат уннатаха варам. Амрита бинду анатар упанишад. Абе срути. Амрита бинду и другие упанишады из Шрути. Вот без подпас. Для этой цели. Practice of yoga is described. Описывает практику йоги. Йога даша. Амрита упанишад. It is before Патанджали йога. Even it is before Patanjali. Амрита бинду Упанишада было написано даже до йога сутра Патанджали. So about yoga dasha, not that Patanjali introduced. Before that also in the Upanishad. Так что не то, чтобы Патанджали ввел йога вьяса. В Упанишадах она тоже была. So Амрита бинду ади Упанишад. Там были Шрути, поэтому Шрута. Амрита бинду Упанишада — это Шрути. Если ты told, это дарство. Это дарство, знаете, for this purpose. Для этой цели это дарство. Это дарство, what this purpose means? Нирвикарма упасана. For there you can practice yoga. То есть для ниргуна упасаны вы можете заниматься йогой. That means you have to practice samadhi. Значит, заниматься самадхи. Эванчо, in this way. Таким образом. Дишто дараби. By the visible methods. Видимыми способами. Хетутва. It is also the cause of attaining the knowledge of Brahman. Видимые способы — это также причина достижения Брахмана. Therefore, it is better than other practices. Поэтому лучше, чем другие практики. It is other practice, dualistic practice. Дуалистические практики. Rituals. Пуджа, ритуалы и так далее. Even this meditation on dualistic God. Даже медитация на дуалистического Бога. Among all of them. Среди всего этого. Practice of samadhi on nirguna Brahman. Лучше всего самадхи на ниргуна брахмана. This is better. Be better than other practices. Лучше, чем другие практики. Why it is said here that it is the cause of attaining brahman? Just a few shlokas before it was said that brahman has no cause.
it is, it will be, it will be, someone has already given us, already given. This, Sambhaji Brahman, huh? Sambhaji Brahman? It can be also explained as cause. Может быть описан так же, как причина. You have seen the light of a lamp. Вы видели свет лампы. And thought that it is the light of a jewel. Решили, что это свет драгоценности. And you went in search of that. И пошли на поиски ее. But eventually, or accidentally got the jewel. По случайности действительно нашли драгоценность. So, now you can cause the getting this jewel in the cause from seeing the lamp, light of lamp. Поэтому можно сказать, что то, что вы увидели свет лампы, было причиной находки драгоценности. Actually, it is not the cause. Все на самом деле это не причина. But still, it leads to getting the result. Но все-таки ведет к результату. This type of mistake is called Sambhaji Brahma. Это называется Sambhaji Brahma. Sambhaji. Yata Sambhaji Vibhranti, 1.23, Yata Sambhaji Vibhranti Falakale Pramayate. Therefore, when you get the result, it is also, this mistake is called the, a proof. Когда достигаете результата, то ошибка также может считаться методом. So, in this aspect it is told, в этом смысле. It is visible cause. Здесь говорится о том, что медитация на ниргуна брахмана – это видимая причина достижения. This ниргуна упашана. Previously told, упашана cannot lead you to knowledge of Brahman. До этого писалось, что упасана к брахману не ведет. But then told, yes, by doing this also. Но потом объяснялось, что занимаясь этим, you come to the near of the knowledge. Вы подходите близко к знаниям. Then automatically it will come to. You see, it enters into buddhi. И автоматически тогда входит. Nirguna Brahma means all these qualities you will meditate upon, all the nature of Brahma. Когда медитируете на Ниргуна Брахмана, его свойства, so your Buddha will наполняет Будхи. Get convinced about that. Будхи убеждается в этом. And through this, if you enter into Samadhi, then you will have this. Если вы через это входите в самадхи, вы получаете то, что надо. Поэтому здесь поощряется занятие ниргуна брахманом медитацией. А следующее интересно. Упекшата титта джатра. Japadin eva kurvatam. Indam shamut siddha karam lediti. Ledi, iti naya apatet. So, upeksha tat, tat means this ignoring the
Игнорирование практики ниргуна упасаны. Упекша тат. Тат ниргуна упасана. Игнорин упекша. Питта жатра жападе небо курпатам. Питта жатра going to pilgrimage. Походы в паломничество. Двинь жапоя шатра. Джапа и так далее. Жападин его. Курпатам. Курпатам грамматика. Can you tell? Кри, ктавату и какой-то падеж. Тобуху. Нет? Сейчас. Окей. Кри, курпатам. Может быть, это либо Витхилин, либо Поп, но то нет, но вот. Витхилин, да. Я говорил, ваша проблема будет. Вчера что говорил, утром договорил, вечером это не работает. Да, это проблема с вами. Еще больше проблема. У меня проблема ваша, еще больше проблема. Да. Крида туша три. И все. Потом. Систему Рождества. Да вот не знаете. Ну это вообще не попадешь. Ну вообще да, с вами же это странно. Да. Я какой-нибудь колотой шестой множественный можно было. Всегда говорю, да вот изучайте хорошо. Вот это вот кри, когда видишь, что вот это еще там, у меня вообще кри, не было. Кри, шатри, курбат. Да вот там. Откуда ку появляется? Да? Ку. Браватам. Я если говорю, а другой день то все уходит, ваше не остаться. Говорю, тогда ты заговорю. А как может еще вот ятра и джапа соединиться в одну вот эту, что не от джапа получается, а в одно слово? Ну, вот это что-то тиртха, ятра. Вот там еще то, она просила ку-ку-ку. Я поняла, вы не ответили. Да, отвечу или ваше. А я думала, вы ответили просто. Отвечу. Нет. Посмотрите. Я думала, что это форма такая, надо запомнить. Внимание не дайте, всегда вот то, что взялась. Внимание не дайте. Когда шотли взялась, тогда. Настоящие времена. Три даты настоящие времена. Короткий, курток, курбонки. Короче, курток, курток. Я знаю, да, понятно. Курбонки. Курбонки молодец, ба. Оттуда курбот принимать. Понятно. Три даты шотты, когда будет какой-либо глагол. Вот так, молодец, ба. Третье лицо, молодец, ба. Оттуда получит форма. Понимаете? Я понимаю. Не корню, а к основе, да. Что ты сегодня говорил? Ты сейчас один на пьес. Да. Хорошо. Еще вопрос как? Говорите. Да я, ну вот как получается джапа вот это? Вы говорите ятра, джапа. Джапа ади. Джапа ади, да. А вот это второй, да? Второй. Курботан это глагол, его объект. Один. Знаете, муни. Старый молодец два. Объект. Поэтому старый падеж. So, ignoring the nirguna upasana. If those who are doing. Те, кто игнорирует ниргуна упасана. Титта-ятра. Он told, джапо. Занимается паломничеством, джапой. And other things only, эво. И другими only. Вещами только. These people, пиндам шамут сиджа. Пиндам means food, huh?
пища. Он еще ладдука. Ладдука значит? Ладду? Любимые штуки Ганеши. Это сегодня то, что кушали. Угу. Это бриндон. Я. Я меня угостил. Она. Коричневый. Я бриндон. Проблема чая. А, это то, что я не дала? А, я не знала, что так называется. Двое кушали. Двое кушали, двое кушали. Это называют ладдуко. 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 В Бенгали нару. Лару. Then, this is called Pindo. Pindo also, Sharika. Pindo. Еще называют это Пиндо. Как Шарика называется? Шарика. Пиндо Самутсриджо. Самутсриджо, грамматика знаете? Самутсриджья, да. Что значит? Ханя. А? Знаю. Может быть, сравнивается? Утсриджо не знаете. Если сравнивается, что такое стриджо? Скажи, не стрижете? Нет. Throwing away. Отбрасывание. Отбрасывая. Ось. Пиндон самостриджо. Then you have thrown away your шарика. Пиндон самостриджо. Считаете, что вы выбросили шарики эти пиндон? And корон лей, лей ми. И режете ладонь. Ладана. Шарики были в ладони, вы их выбросили и режете теперь ладони. Если в полу мы чувствуем ходите. Я поняла, да. Если мы игнорируем Ниргуна Упассану, мы игнорируем самое главное. То есть мы шарик выкидываем, а режем ладонь. Образ такой. Такой образом. И ты не айо, а ты здесь логика и кам. Такая логика. If you leave this direct practice Nirguna Upasana. Если бросаете прямую практику Nirguna Upasana. Ignoring this, you begin to do pilgrimage. Пренебрегая ею, в паломничество отправляете. А стутрами занимаетесь. Это стутрами. Гимны читаете и так далее. У них такой логик придет. Это все равно, что следовать такой логике. Выбросив сладкие шарики, облизываете после этого ладонь. Поняли? Да, а что так сквозняк? Лели, лиха-дату. Слышите? Лиха-дату. Лиха-дату нет? Посмотрите. Это прям холодно. Спасибо. Это лиха. Лиха дату. А? Лиха? Да. Лиха дату лошти лели. So the... Лели. This logical come. Апотет. Вот так вот. Поняли, ноги? Да. Хорошо. Да. Да, очень хорошо поняли. Упасака нам пьевом. Упасака нам пьевом. Вечерот, ты готов, люди? Вечерот, я готов, я ли. Баран, тасмат, вечерыща. Парам тасмат вечарасия. Асамбаве йога иритаха. Асамбаве йога иритаха. Упасака нама пьевам. То, if you say, атмадатта, making discrimination, without not throwing away the discrimination about
Шутам атман. Если отбросить распознавание брахмана, ниргуна атмана. Бичаров тягото. Индея дискальди бичаров. Если отказывается от вичары. Упашуканама пьевом. Then this meditators. То такие медитаторы they're also the same situation. Оказываются в той же ситуации. Пьевом means this. They're also will will do this palm, huh? То есть облизывает ладонь. If you say like that. Если так скажете. Bottom, yes, certainly so. Ответ. Действительно так. Bottom значит слова. Yes. Да. Yes is in Sanskrit Baram. Согласие, да, такое? Значит. Слышу. In the language. Baram, Baram. Yes, yes. Yes, I shall also tell yes, you are right. Huh? Да, вы правы. Тасмат, therefore. Поэтому. Бичара шашам мабе, when you and not able to do vichara, discrimination. Когда вы не способны делать vichara, распознавание. Then yoga, spiritual. It is only about yoga, buddhi yoga. Занимайтесь йогой. Spiritual means told. Yoga, about yoga is told. Говорится. If you cannot do the vichara, then do the yoga. Если не можете заниматься вичарой, занимайтесь йогой. Everyone cannot do this вичаро in that regard. Не каждый может заниматься вичарой и получить результат. Then do the yoga practice, samadhi practice, that is yoga. Тогда занимайтесь йогой. Yoga means samadhi. То есть самадхи. Or, or meditation. Do the meditation. Now, Bhut Bhakula Chittanam. Bhakula Chittanam. Bhakula Chittanam. Bhakula Chittanam. Bhakula Chittanam. Bhakula Chittanam. Діда постану наш щоди. Діда постану наш яті. Now. Гуху бекуна читанам. Can you say, what is the meaning? Гуху бекуна читанам. Вайкуна обеспокоен, чисто, ум. То Богу пришамас. Those people. Эти люди. Whose mind is very restless. Чей ум очень беспокоен. Эти Богу бедало чисто, чисто нам, шестым нам жестко. Баху чего? Баху много. Много? Угу. Ну, то сильно беспокоен. Ну, Богу бедало чисто нам. Читанам шасты манаджасла. So, those people whose mind is very restless. Люди, у которых ум очень беспокоен. For them, бичара, from бичаро, this таттадхи, намабатти, таттадхи means this intellect will not get the truth. Саттадихи. Их интеллект не, по, не постигнет истину, истину в результате вичары. Through вичар they cannot get, huh? Они не могут получить.
Just as mind, if they make discrimination, they will not reach the truth. Занимаясь распознаванием, они не достигнут истины, потому что их ум очень беспокоен. Кто-то? Therefore, поэтому. Тешам йогамуккха. For them, тешам. Для них. Йога – это main practice. Йога – это главная практика. Йогамуккха. Йога – это main practice. Do meditation. Занимайтесь медитацией. You cannot do vichara. Because your restless mind, then yoga you do. Yoga will stop your restlessness. Yoga остановит беспокойство. Дидарпа, тема нащади. Дидарпа значит? Букхи. Дарпа значит? Дарпа, змея. Benefit over intellect. Тщеславие интеллекта. Дидарпа. Тема? By this practice of yoga. За счет практики йоги your vanity of intellect will destroy. Будет разрушено. Very necessary. You understand, it is not that very easy thing. That is your... Вы поймете, что это не так-то легко. Your vanity will stop. Тщеславие интеллектуальное становится. You may talk so many, but sit and meditate, you will find. Вы можете много рассуждать, но попробуйте медитировать и поймете, как сложно контролировать ум. Then you will admit that you are not that competent person. Тогда вы признаете, что вы не настолько компетентны. The vanity of intelligence and go. Vanity will go. Согласен? Согласен. Обьякула дьян мухам. Мухамат. Обьякула дьян мухаматрена чадитатманам. Мухаматрена. Ачадитатманам. Ачхадитатманам. Атманам. Атманам. Шанканама бичарасья. Sankhya nama ichara svyacha. Mukhya jhati pishindidaha. Mukhya jhati pishindidaha. Обьякула дьян, какой падан будете говорить? Шестое множество. Это женский род. И тогда это единственный шестой. Нет? Седьмой. Кто там? Седьмой. И это женский род. Да, женский род. А если Богу призывается, коти бекуло дхи. Тогда не женский. А, тогда не женский. Мужской. Дхи слова, если значит дхьо-дхьо-дхьям. Дхьо-дхьо-го-дхьям. Но шестое множество. То обьякула-дхьям. Those persons whose mind is not restless, обьякула. Те люди, чей ум не беспокоен. Мухаматрена аччадита атманам. Means атман is mind. Also sastipade. Мухаматрена. Those whose mind is covered only by delusion. Чей ум лишь покрыт иллюзией. Вы это понимаете, Мухаматрена? Муха. Заблуждение Матрена только. Только иллюзия. Только
by delusion. Delusion means, you see, you are thinking this world is real. Под иллюзией имеется в виду, что вы считаете этот мир реальным. Реальным. So, if you know this world is real, you are doing, practicing, everything is real. Если вы считаете мир реальным, все, что вы делаете, чем занимаетесь, реальным. So then you have only, defect is only delusion. Значит, ваш единственный дефект – это иллюзия. But other things are all right. You have, your mind is not restless. А в остальном все в порядке, то есть ум не является беспокойным. For them. Для таких людей. They are competent people. Они компетентные люди. Only delusion is there, but mind is not restless. Только есть иллюзия, но ум не беспокоен. Then there is a discrimination called Sankho. Они должны заниматься системой распознавания, называемой Санкхья. Санкхо. It should be the main vichara. Это для них главное вичара. Санкхо is knowledge. Yeah, Санкхо is not другой философии. Санкхья тут знание, а не другая система философии. So this discrimination called Sankho should be main practice. Распознавание, называемое Санкхья, должно стать главной практикой. And Veta is jatiti, quickly. Veta быстро. Giver of success. Giver of perfection, Siddhidaha. Быстро даст успех. Понятно? Да. So, Vichar can do whose mind is not restless. Whose mind is restless, let him do meditation. То есть Vichara для тех, чей ум не беспокоен. А для тех, у кого ум беспокоен, для того медитация. Устали? А такое возможно, что ум спокоен? Да, он уже квалифицированный ученик и достиг тех, читай выше. А чем он достиг? Пока не достиг брахмана. Да, качество, но у них есть качество. Is it possible that the mind should not be restless? You see, restless is one thing, and engagement is another thing. Беспокойство одно, а включенность другое. You will see, some people, when they work, they can give their mind fully. Вы можете наблюдать, что некоторые люди, когда работают, полностью погружают свой ум в работу. Any work you give, they do it almost perfectly. Любое дело, ему поручив, он в совершенстве его исполнит. You ask them to clean the room, they find that everything is nice. Попросите его убрать комнату, в совершенстве будет все убрано. If you do that, make cleaning, and here it is. А другой будет подметать и по телефону одновременно. Да, да, да. Then work will be like this. Mind is in one place. И работа будет соответствующая. Ум в одном месте, а руки в другом. So when we find that those who can do work, when they do work, they give full mind there. Вы можете заметить, есть люди, которые, если работают, полностью погружены в работу. That is not restless mind. Вот их ум не беспокоен. Понятно? So, that is, next one, if you are not tired, not tired. Не устали? Как ни странно, нет. Ну, так наказали. Это делали? Да. Я думал, устали. Нет. Что делали? Еще один камень.
Ятсанхи праттате стханам. Ятсанхи праттате стханам. Та дзюгэ на пи Я пощади, са пощади. Я пощади, са пощади. Это ж много раньше. А? Сами же, ну тут написано, где-то 5-5, поэтому... сказать, что мы прям сказать, что мы помним, невозможно, но... Получили, написано. Написано, вот где-то 5-5. Иначе не могли. Нет. Яд шанкай прадпате стханам. Яд стханам шанкай прадпате. What state, huh? One can get my practicing shankho. Состояние, которое можно достичь за счет практики санхи. Shankham is knowledge. By practicing Yama-yoga, knowledge. То есть за счет практики Гняна-йоги. Прадпате Рамати Заварисе. Пассивный залог. Третье лицо, единственное число. Саму Прадпате. By Gnana-yoga, what state one can get? Huh? Состояние, которое можно достичь за счет гняна-йоги. Там йога рапагаммате. By yoga practice also that can be attained. Его можно также достичь за счет практики йоги. Гаммате, грамматика. Грамм, пассивный залог, третье лицо, единственное число. Что значит? Достигается. Да. Maybe obtained. Может быть достигнуто. Якам санканча йоганча. Япащати, шапащати. Санканча йоганча какой падеш? Второй. Who sees? Санхья и йога both are the same. Кто видит, что санхья и йога это одно и то же? He really sees, сапасчатами, he really sees, скажет ли. Действительно видит верно. Понятно? Да. So я решили. Там people who are the followers of knowledge. Некоторые люди, следующие путем знания, за счет вичары, достигают состояния брахмана, называемое мокша. И йоги тоже. Карма-йога. За счет своей лишенной желаний карма-йоги. Or by doing nirguna-упасана, meditation on nirguna-брахмана. Или за счет медитации на нирguna-брахмана. They also attain that state of brahmana. Также достигает состояние брахмана. So the person who sees both the methods result is same. Поэтому человек, который видит, что результат обоих методов один и тот же, истинный провидец, настоящий мудрец. So, this support also can see. Tat taranam shanka yoga adi gammam. Тат-каранам-санкай-йога-дхи-гам-ям-и-ти-хи-шрути-хи-гам-ям-и-ти-хи-шрути-хи-ястушрутер-вируддха-са
Аваса санка йога його. Аваса санка йога його. Тот каранам, римею, викозом, вискрешен дейли ваш. Причина творения Вселенной. Это всем предметом, тот каранам мир, there is one who is the creator of three, creator, sustainer and destroyer of the universe. Один, который творец, держатель и разрушитель Вселенной. He is the cause. Он причина. This cause is attainable by Sankhya Yoga. Эта причина достижима путем Санхи и Йоги. Адиганмам. Каранам адиганмам. Адиганмам грамматика говорится. Какой-нибудь Абхигам, а потом может быть какой-нибудь яд. Яд? Яд. Должно быть достигнуто. Почему не залог? Тот каранам. That karan, that cause is become attainable. Эта причина становится достижимой. By Sankhya or Yoga. За счет Санхи или Йоги. It is Shruti. Shruti tells like that. Так говорит Шрути. Yastu Shruti Viruddha. But you see in Sankhya and Yoga books, maybe... Но в книгах по Санхи и Йоге some goes against Shruti. Может быть, нечто противоречащее Шрути. Yastu Shruti Viruddha. What is against Shruti? So Abhasa, that is false. То, что противоречит Шрути, ложно. Абшанька Йога Йога. Какой падай Абшанька Йога Йога? Двойственное число. Шестой. Двойственное. Both of them, which is goes against Shruti. Shruti means that in Upanishad. То, что противоречит Упанишадам. In Sankhya Shastra or Yoga Shastra. В Sankhya Shastrах или Yoga Shastrах. You must take it as avasa, or false. Должно считаться ложным. Shruti. Shruti is the only proof. Shruti это единственное доказательство. If somehow it goes against Shruti, that is not correct. То, что противоречит Shruti, неверно. Упасанам нати паккам. Упасанам нати паккам. Иха яща параттра саха. Иха яща параттра саха. Маране брахма локева. Маране брахма локева. Таттам бидгая муччате. Таттам бидгая муччате. Упасанам. Что значит? Медитация? Да. Какой падает? Второй. Говорит первый. Или второй. Девушка ничего не понимает. Да, да что. Дождь упашенным на пипокком. Будете переводить? Whose meditation is not very right. В
Я в медитации не созрела. Я? Ну, по-моему, какой подъем? Первый не может понять. Тут же не можешь понять. Второй, когда не получите глагол, ничего не получите. А второй, давай. Второй то объект, когда. Заметьте, объект есть, глагол есть, объект есть, это второй. А это первый субъект. Теперь будет что-то посмотреть. Второй, почему говорить? Упашанам накипакком, но акипакком. Well, meditation is not very deep, not very right, not very deep. No. Когда медитация не очень правильная, значит не очень глубокая. Еще гусь. Чья медитация? Паратра, паратра, знаете? Не знаете? Паратра, не знаете? Атра знаем, а пора давно здесь. Шарпатру знаете? Везде. Везде. Да паратру почему не говорите? Во все времена? Всегда. Паралука. Паралука знаете? Высшим. Another world. В другом мире. В другом? Паратра это в другом мире? Пожалуйста, так. В другом мире? Остро, татра, ятра, шарбатра. Много вещи слышали, а просто не можете говорить. Другой. И надо рвать. Мороне, брамма, лукева. Either at the time of death. Либо в момент смерти. Or. In the sphere of Brahma, Brahma. Или в сфере Брахмы. Таттам виджхая муччате. Knowing the truth, they get liberated. Познав истину, они освобождаются. Чья медитация не созрела, мы начали. Да. И тут в момент смерти чего? Means they could not finish their meditation to get result. То есть в результате медитации они не смогли добиться результата. Отипакка means he'll get the result. Они получат результат. Very right. And if not, very right. Means could not get result. He went further but could not get result. Then, even at the time of death, revelation will come. В момент смерти может быть откровение. Or if not that time, if not in that time, а если нет? He, because he is doing upasana, his place will be high. Он go to Brahmaloka. От того, что он в упасаной занимался, получит высокую сферу. Brahmaloka, you can get. Брахмалоку. So there, и там. He did not come from there. Таттам бигая, бихурма гьята тулап. Не возвращаясь. Knowing the truth, they will get liberated. Познает истину. А как это он там познает? How he can get result there? Брахмалока, you see, all are seated in state of meditation. Брахмалоки все сидят в состоянии медитации. Well, there, really it will happen. Постепенно откроется там. It will continue this state. То есть медитативное состояние у тебя переходит после смерти, когда ты будешь в Брахмалоке, ты в нем остаешься и досиживаешь до победного конца. Будь это грамматика говорит. Это хорошо. Будь это. Это муч. Потом вот это еще какая-то гония, где я, и просто от манипур. Только я не помню, какая гония. Хорошо. Гония. Ну как, это глагол, где я, получается, это не пассивный залог. Где ведь гония? Ну, а пассивный залог. Не пассивный, нет. Где бы ты гония? Как не тоди. Угу. Ты, окей.
Яньян бапи смаран бхавам. То есть там те калеварам. Там там и войти. Там обойти. Там обойти. Як читта. Я на ясні ти шаштота. Шастрата. Я also Бхагавад Гіта максимум говорили. Только там и бойки до этого. А остальное сами дали, добавили. То есть я contested like that. Говорили, это не только я говорил. Йом-йом бапи шарам бхавам. What idea? Whatever idea you will remembering. Бхавам. Какая идея тебе помнится? Бхавам, какой падаешь? Первый, второй, третий, пятый. Глагол шмаран значит? Помнить. А что? Смаран помнить и забывать. Заматненько говоришь. Смри, шатри. Бхавам шмаран. Какой процент идет? Первый. Appear. You see, object не понимаешь. Все сумасшед. Привычка какая. Объект, каждый раз нужно говорить, какой объект, какой субъект. Глагол смаран, пишет, бхавам смаран. Думая, идея. Вроде логично, когда вы говорите. Да. Все, голова так. Янг-янг бабе смаран бхавам. Whatever idea, one remembers. Какую идею вспоминаешь? Remembering. Помнишь? On te tojeti kalevaram. At the time of death. Во время смерти. Discard the body. Отбрасывая тело. Kalevaram tojeti. Body leaves the body. On te, at the time of death. Оставляя тело в момент смерти. Там его эти. Эти, значит, грамматика. И все. Настоящее время, третье лицо, единственное число. Эй, кто говорит? Правильно. Эти это и. Потом. Настоящее, это настоящее время. Эти, да, настоящее время, третье. Что значит? Туда идет. Идет. Туда отправляется. Идет. Там и будет идти. Туда отправляется. Туда. Definitely get that state. Они определенно получат это состояние. At the time of death, what remembering, whatever. Idea of state remembering. В момент смерти какую идею помнишь или в каком состоянии будешь? Leaves the body. Оставляя тело. They get that very state. Получаешь это самое состояние. Я читал, что-то. Shruti also told, yat chitta means the person whose mind is attentive to what? Shruti также говорит, человек, чей ум внимателен к чему? Yana yati, they attend that.
достигает того. И писал что-то другое, он достиг. Это Шрути. Шрути это тол, я работаю в той стиле, хорошо. Твой номер, да? Угу. Я надо спрыгнуть. В связи с предыдущей шлокой. Он топит это. Ташпитает, мир, если падает. From the last modification of mind, питаю. Из последней модификации ума. Мир, the last thought of mind. Из последней мысли ума. Дунам, швёрли. Точно. Баби Джанмо, Проташаки. То, фича бакт. Будущее рождение. If Проташаки, if that happens. Если это случается. Then, Ниргуна Паттея Пишат. Then, at the time of death, if you have this modification of Nirguna Brahman. В момент смерти у тебя есть модификация Ниргуна Брахмана. Then you'll get that state. Ты получишь это состояние. Шогуна Упашана Йота. As Шогуна Упашана means meditation on some god. Подобно тому, как медитируя на сагуну, упасана какого-то бога. Your last, at the time of death, if last thought. В момент смерти. Comes as Krishna. Если мысль о Кришне придет. Then you go to Krishna Loka. Пойдешь в Кришна Луку. Vaikuntha. Similarly. If you, at the last moment, come the thought of Nirguna Brahman. Аналогично, если в последний момент придет мысль о Ниргуна Брахмане, then that also, you'll attain Brahman. Достигнешь Брахмана после этого. Reach Mahajnan Brahman. Растворишься в Брахмане. So this is telling. Then elaborate. That's finished, huh? Mm-hmm. Спасибо, Сванаджи. Спасибо. Есть некоторые надежды. Хорошая была сегодня шлока. Насчет того, если результаты в жизни не достигнешь. Ну, это все сильно говорит. Сейчас думайте о Боге. И во время смерти, как Андрей, а ты? Помнишь, не работаешь на диспетчер, а? Ну, ты так умеешь, а? Ильяна, а? Так,